4 момента, которые нужно не упустить при ремонте ванной комнаты. Первый момент. Никогда не подключайте вытяжку к вашему свету, иначе будете слушать все время вытяжку, как она работает. Второй момент. Когда устанавливаете полотенцесушитель, смотрите, чтобы вертикаль вот этих гаек была одинаковая. Иначе потом при укладке плитки у вас останутся разные здесь зазоры, и вы не сможете никаким экранчиком их перекрыть. Третий момент. При установке инсталляции и укладывании плитки надо высчитать так, чтобы у вас не оставалось вот таких кусочков. Четвертый момент. Кто хочет зеркало с подсветкой лица, вот такое зеркало ему не подойдет, потому что оно освещает боковые стены.